город в мире. Ведь именно здесь, в четвертом футбольном дивизионе, борется за выживание Омский Газмяс. После первого тайма Омский Газмяс проигрывает Николаевскому торпеду со счетом 8-0. Ну, кто мне сможет сказать, что такой Сапунаров, который забил вам 8 голов? 8 голов! 8! 8, 8 голов! Дебил ты, а не вратарь. Один какой-то сапуранов забил им восемь голов. Но теперь он не сможет глядеть, может я забрал ему футболочку. Теперь у меня его футболочка, а вы, каждый, кто ее оденет, сможет стать чемпионом.